Кашель– это противная болячка, которая часто переходит в хроническую форму. У меня внучка до 3 лет постоянно кашляла. Когда определили ее в детский садик, она подхватила такой страшный кашель, что мы вынуждены были уйти из садика. Кашель продолжался более месяца. Было у нас стандартное лечение. Это сиропы от кашля, рассасывающие таблетки и всевозможные постилки. Но ничего не помогало, пока мне кто-то не подсказал взять семена пажитника. Я взяла чайную ложку на стакан молока. Кипятить не надо. Подержать на водяной бане до кипячения. Затем остудить до комнатной температуры, процедить и добавить столовую ложку меда. Все, лекарство готово. Это доза для взрослого человека. Ребенку достаточно полстакана. Выпивать 3 раза в день. Не пугайтесь, если сразу начнутся истечения из глаз и из носа. Это идет очищение. После 2-3 суток ребенок ваш будет абсолютно здоров, и от кашля не останется никакого следа. Поэтому я всем желаю быть здоровыми. Будьте здоровы вы, и пусть будут здоровы ваши дети.